Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваше новогоднее настроение? Дело в том, что я посыльный Санта-Клауса. Он мне велел поднимать настроение людям в такси. И я решил петь новогоднюю песню. Вы не против, если я вам что-нибудь спою? To the snow in one hot shopping sleigh, all the things we go laughing all the way. Bells on shoulders ring, freaking spirits bright. Don't stop, it's too bright, singing sleighing song tonight. Bring your bells, bring your bells, bring your brother, babe. Blow what party, beats the bride, the blind horse broken, babe. Вот такая вот тема. А вы знаете вообще, как это называется, да? Битбокс, да. У меня есть мешок с подарками, и у вас есть уникальная возможность получить один из этих подарков, если вы попробуете что-то повторить из того, что я сделал. Вместе со мной давайте. Давай. Все, отлично. Вы получаете подарок от Санта-Клауса. Просто руки засуньте туда. А вам красный. Спасибо. Спасибо. С наступающим. Вас спасибо. Здравствуйте. Дайте, пожалуйста, телефон. А в честь Нового года сегодня все поездки у меня бесплатные. А? Сегодня все поездки бесплатные в честь Нового года. Бесплатно? Мне, да, уже оплатил Санта-Клаус все. Уже Санта-Клаус мне заплатил. Я вообще его посланник. Он мне сказал поднимать настроение в такси людям ездить. Вот, да. Я хотел бы вам песню новогоднюю спеть. Давайте. Last Christmas, I give you my heart. Your very next day, you get it away. This year, the saving from tears, I give it to somebody special. Он также мне сказал передать вам подарок новогодний. Кто это? Санта-Клаус, кто? Да, ты что? Конечно, я же говорю, я его посланник. Вот такие вот шарики он вам хочет. Спасибо большое. Чтобы у вас на новогодней елке были хорошие. Спасибо вам большое. Пожалуйста, с наступающим. Здоровья, денег, счастья, миллион в новом году. Вам тоже пожелаю. Спасибо. Здравствуйте. Как у вас новогоднее настроение? Хорошо. Дело в том, что я не обычный таксист. Я посланник Санта-Клауса. Он мне велел поднимать людям в такси настроение. И я хотел бы вам спеть песню новогоднюю, если вы не против. Не против? To the snow in a one horse open sleigh, all the fields we go laughing all the way. Bells on poplars ring, freaking spirits bright. Footfall fits to pride and singing sleighing song tonight. Bring your bells, bring your bells, bring your brother, babe. Forward party fits to bright, the blind horse poplars, babe. Thank you.
Удалось поднять новогоднее настроение. У вас есть уникальная возможность получить подарок от Санта-Клауса сегодня. Если сможете повторить какой-нибудь бит с того, что я делал сейчас. Все, отлично. Вполне, меня вполне устраивает. Конфетки шоколадные. Чай попьете, ну, с молоком. Желательно, как Санта любит. С наступающим. Спасибо. Добрый вечер. Кому подарочки? Конфеточки такие вот, пожалуйста. Медовичок, кому-то нужен? Раздаешься? Ну да, у меня подарок. Пьяный, что ли? Разве дедушка бывает пьяный? Давай, походка, если будет. Давайте. Счастливо. Ну, здравствуй, внучок, здравствуй. Ты меня не узнал, что ли? Я же Санта-Клаус. Я тебе хотел подарок подарить. Ты мне песню споешь или стих расскажешь. А? Такого нет. Не умеешь? Ну давай я тебе хоть спою что-нибудь. Dashing to the snow in a one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on treptails ring, breaking spirits bright. For fun it's to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Pour out blood and pistol riding upon horse pop and spray. Jingle bells, jingle all the way. Pour out blood and pistol riding the one horse open sleigh. Смотри, вот если сможешь повторить что-нибудь из того, что я тебе показал сейчас, я тебе подарю подарок. Сможешь? Самый простой. Давай. Давай, еще подольше. Вот, ну отлично же, отлично получилось, а ты говорил, не получится. Вот смотри, вот такой снеговик будет тебе создавать новогоднее настроение. Поставишь его рядом с елкой. Пожалуйста. С наступающим Новым годом. Счастья, здоровья, любви. Здравствуй, внучка. Ой, как классно. Приятно, как с Дедом Морозом ехать. Да. Рассказывай, внучка, как себя дела в этом году? Все прекрасно. Как вообще у вас новогоднее настроение? Нормально. Давайте я вам песню, что ли, спою новогоднюю, чтобы настроение, может, у вас поднимется. Last Christmas, I gave you my heart. Your very next day, you gave it away. This year, you saved him from tears. I gave it to someone special. Вот такая песенка. Это классно, ты
Дед Мороз, спасибо за песню. Пожалуйста. У меня настроение. С наступающим Новым годом. Я почувствовала сразу Новый год после вашей песни. Пожалуйста, можно мне такой еще свечиночек? Подарочек. Спасибо, зачем? Дед Мороз, спасибо за подарок. Просто так. Спасибо, приятно очень. Пожалуйста. Счастья, здоровья, любви, всего самого-самого хорошего. Спасибо вам тоже. Спасибо. Самое главное, крепкого здоровья. Спасибо, внучка, спасибо. Будет здоровье, будет все. Это да. Самое главное. И прекрасного настроения на весь год, следующий Новый год. Я тоже, кстати, пою песни. Да ладно? Да. Маленькой елочке холодно зимой, и из лесу ее булочку взяли мы домой. Ты все в хоровод. Весело, весело. Здравствуй, Сара. Здравствуй, Ваня. Тебя-то я ищу. Нам же надо песенку спеть ребятам про елочку. Ты готова? Готова. Давай. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Чуть снег по лесу часто мут, под голосом скрипит. Лошадка махноногая торопится бежит. Лошадка махноногая торопится бежит. Везет лошадка дровеньки, а в дровнях старичок. Срубила нашу елочку под самый корешок. Срубила нашу елочку под самый корешок. Теперь она нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Сейчас подожди, еще один прикол надо снять. Прикол? Да, сейчас еще. Офигеть, спасибо. Счастья, здоровья, любви, всего самого-самого наилучшего.